То есть вы за за Украину и за Израиль. За Израиль это то же самое, что за Россию, как бы тоже. Израиль оккупирует. Подожди, ну, а ты, им, а бы. ты сам откуда? Да не важно. Ну в смысле не важно, почему не важно? Ну ладно, я из Латвии. Из Латвии. Но, О, да, замечательно. Я, я из Латвии. Я поддерживаю Украину. Только не сливайся. Хорошо, Украину. не уходи. Только не уходи. Я не поддерживаю Израиль. Я понял, я понял. Все хорошо, не переживай. Только не уходи. Я спокоен. Да, давай поговорим об Израиле. Что Израиль оккупирует? Палестину оккупируют людей, которые приняли сначала евреев, дали им дом, все дела. Понял, дальше можете продолжать. Сразу вопрос, я понял. С ними все нормально, то вперед. О, а что ты убежал? Вы... А зачем ты убежал? Ну, так захотелось. Я же хотел у тебя спросить, а ты убежал. Мы же хотели ну, выяснить что-то, что, что, что ты не знаешь правильно. А ты взял и убежал. Ну, ну ты, рассказывайте. Да, вот смотри, ты сказал, что Израиль оккупировал Палестину, правильно? Да. Да, а ты можешь сказать, что такое Палестина? который оккупировал Израиль. Что это было? Ну, этого я не знаю, но я знаю людей а -а -а. оттуда. откуда Кто вам? бежал от войны. Из Палестины. О, хорошо. От я какой знаю войны? Людей? Которой по счету? Из, от, какой, от которой войны именно бежали? Ну, от, от долгой войны. Бляха, они от там... Долгой. А ты знаешь, почему Какие война началась? Друг друга? Они тебе рассказывали, эти люди, почему началась война? Нет. Ну, ты хочешь узнать, или ты хочешь дальше оставаться в своем вот этом невежестве? Ну, давайте. О, только ты... Только -то же не переключайся, интересно. да? Если тебе интересно, да, реально... Не, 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 не. Я, я тебе расскажу. Вот ну смотри. да, реально интересно. Ну вот хорошо, смотри, это, это очень хорошо, что тебе интересно. Смотри, Палестина это не государство и никогда такого государства не существовало. Палестина это название территории, понимаешь, просто территорию так назвали Палестиной. Эта территория mm. долгое время, там тысячи лет, на этой территории не было вообще никаких государств. То есть она принадлежала разным государствам. Но на самой этой территории то есть, государство Палестина не существовало никогда вообще в истории. Понимаешь, с таким названием я имею в виду. Это понятно, да? Вот. И э, государство, э, вернее, э, территория этой Палестины, она находилась, ну вот, про те времена, о которых мы говорим, начало 20 -го века, она находилась в составе Османской империи. Была такая Османская империя. Вот, в ее составе находилась территория Палестина, и не только Палестина, находилась Сирия, э, находились многие разные еще государства, которые потом стали независимыми. Так вот, э, Османская империя после Первой мировой войны, она распалась, она прекратила свое существование, и эти территории стали бесконтрольные. Ну, то есть, они были в государстве Османской империи, а государство исчезло. Вот как ты сказал, ты из Латвии, да, по-моему ты сказал. Вот Латвия да, когда-то да. входила в состав Советского Союза, но Латвия вышла из состава. То есть вот Советский Союз прекратился, правда, Латвия раньше вышла еще до э, прекращения. Но вот если бы мы предположим, что Советский Союз, э, э, не предположим, а когда он прекратил свое существование, то все территории стали не подконтрольны вот Москве, как это было раньше. Все, центра, центр исчез, понимаешь, контроля нет над этими территориями. И, этот, и, и эти территории контролироваться должны были кем-то, ну кто-то должен был ими управлять. И Лига наций, это организация, которая предшественница ООН, Лига наций э, поручила руководство этими территориями Британии, Великобритании. Вот, например, э, Сирия была тоже такая же территория, Сирия, не было государства Сирия, а была территория Сирия. Над этими территориями дали контроль Франции. Там Франция взяла. Вот Франция на территории Сирии создала два государства. Одно государство называлось Сирия, а другое государство называлось Ливан. Новое государство. Его не было раньше вообще на карте. Вот Ливан был создан из Сирии, из земель Сирии. А на Палестине, на территории Палестины, на земле на этой, дали этой Великобритании Дали мандат, ну то есть как бы задание, разделить эту территорию на арабское и еврейское государство. Понимаешь, там коренное население этой территории было евреи и арабы. Но арабы, правда, не было арабы, там много разных народов было, в том числе из Кавказа, из Балкан и много-много откуда. Но так определили, что так как они там большинство мусульмане, определили, что это арабское население, там большинство. И вот, араб... и вот эту Палестину решили разделить на арабское и еврейское государство, так как у евреев не было государства. Хотя у арабов было много уже государств своих. Но решили создать еще одну. И вот Британия взяла часть Палестины и создала там арабское государство, которое называлось Трансиордания. Но еврейское государство тогда не создали, а создали только одно арабское, которое назвали Иорданией. Ты же знаешь, да, такое государство Иордания? Слышал, наверное. Вот. не, не слышал. А, не слышал, ну поинтересуйся. Это тоже, это государство создали за 20 лет до создания Израиля. Это было в 24-м году. Вот они создали государство Транс иордания А э, остальную территорию, по идее, ну, вроде бы как, она должна была остаться евреем. Но решили, через 20 лет, решили опять ее поделить, опять же, между арабами и евреями. Про палестинцев никакой речи не было. Палестинцы тоже, народ такой не существовал никогда. Нету такого народа палестинцы. Это обычные арабы, которые проживали на этой территории. Евреи, которые проживали на этой территории, тоже назывались палестинцами. Так вот, э, в 1947 году решили опять разделить эту территорию Э, не совсем пополам, там большая часть жилая, она ушла арабам, евреям отдали пустыню, и евреям отдали те земли, которые евреи уже купили у арабов за свои деньги. Евреи приезжали на эту территорию, либо там уже жили, и покупали у арабов или у турков, когда еще Османская империя была, у турков выкупали эти земли за свой счет. И вот вот эти земли, которые купили евреи, это, как правило, на побережье э, большая часть этих земель была отдали под еврейское государство, а остальные ушли как бы под арабское государство. Опять же, не Палестина, но никто не собирался его называть Палестина, это государство. Его не знали, как его назвать, просто арабская часть э, Палестины. Им отдали вот эту часть. И вот Израиль, э, вернее, евреи, провозгласили свое государство, они создали свое государство, провозгласили его, построили банки политические, экономические все системы, сельское хозяйство, производство, ну и так далее, города свои, промышленность, и создали свое государство. В 1948 году провозгласили государство Израиль. А и арабы не, не стали создавать свое государства, потому что все арабские страны, которые были вокруг, Ливан, Сирия, Иордания, Ирак, который вообще далеко, Египет и еще там парочка, они пошли войной на Израиль, потому что они были против вообще создания Израиля. И тогда началась война 1948 года, которая продлилась год практически, до 1949. В итоге, по итогам этой войны, большинство палестинцев, так называемых, арабов, я имею в виду палестинцев, бежали с этой территории. Почему? Потому что сами же арабы их с этой территории изгоняли. Были призывы арабских стран арабам уходить с этой территории, потому что они хотели сжечь там все, то есть для того, чтобы они могли туда зайти войной и уничтожить всех евреев. А потом уже мы евреев всех уничтожим, и потом вы вернетесь. Был лозунг сбросить евреев в море, уничтожить государство Израиль, уничтожить всех евреев. Но у них не получилось. За год войны Израиль выиграл эту войну, победил эту войну. И Израиль... Остался существовать. А палестинские арабы, которые должны были получить свое государство, они его не получили. Потому что их части, которые им были выделены, одну часть оккупировала и Ордания. Она просто эти земли забрала себе. А другую часть сектор Газа, который ты наверняка э, слышал такое название сектор Газа, ту часть оккупировал Египет, забрал эту территорию себе. Таким образом, получилось еврейское государство Израиль. И больше ничего, а остальное там это арабские государства. А то, что выделяли палестинским, так называемым арабам, где должна была быть Палестина или какое-то другое название там этого государства, его оккупировали арабские страны и забрали эти территории себе. Потом в 1967 году только, война 1967 года, Израиль освободил эти территории от оккупации. Освободил, э, да, вот. Ну и все, на этом... На этом э -э -э -э, желание получать знания у этого литовца закончились.